Привет! Поделюсь с вами лайфхаком. Видите, у меня, да, обычная пластмассовая бутылка, в ней жидкость. Со мной поделились, и я не могу не поделиться с вами, потому что это очень классный метод лечения. Не знаю, почему нам об этом и говорят врачи. И мало того, что он дешевый, это не то, что мы покупаем лекарства и сиропы всякие, да, от кашля, от бронхита, и они нам все равно очень-очень тяжело помогают. Это я по себе проверила, потому что у меня бронхит очень часто, и вот я начала лечиться вот таким методом. Показываю, как это делается. Видите, трубочка, она прям вот внутри там, вы выше наливаете вот столько жидкости, это 1,5-литровая бутылочка, добавляете туда 1 чайную ложечку соды и 1 чайную ложку морской соли и несколько капель йода. Затем, взболтали, естественно, все, трубочку вставили. Затем открываем, обязательно открываем. Делаем вот так вот вдох. Выдыхаем через нос. И так мы повторяем 15 раз. Вдыхаем 15 раз, выдыхаем через нос. У вас не будет ни синусита, да, как хронического. У меня хронический синусит. Когда вот здесь вот боли, вот тут вот все у меня забивается, когда я начинаю болеть. И вот этим методом я уже попробовала, и он действительно мне помог намного больше, чем я пропиваю различные лекарства, различные сиропы. И каждые 3 недели я начинаю болеть опять. Это какая-то ерунда. Вот это, конечно, ребята, это супер. Лечитесь, лечите своих детей и будьте здоровы. Всем пока-пока.